В общем, вот так вот он ужасно работает. 62B35, значит, разобрал ее, выставил распредвала по приспособе. Значит, вот видно отметки на болтах. Это вот так вот мне пришлось их сместить, чтобы выставить. Значит, со второй стороны тоже вот почти зуб смещения. Это чтобы вставить приспособы. Так, вот это все снято. Вот натяжитель. Значит, вот так вот к нему была гайка приварена. Это для того, чтобы сильнее цепь натягивать. Вот в этой планке тоже есть натяжитель. Вот он. Через него подается масло, через вот такой вот шпиндель. Ну, шток. Вот он был обломан, лежал в поддоне. То есть на него масло вообще не поступало. Также вот пластмасска. Значит, а здесь следы от цепи. Вот этот вот звук, это были касания цепи корпуса. С одной стороны крышки, вот другая. То есть вот она, пока натянется, таким образом точила. Естественно, все собиралось на красном герметике. Все прокладки деревянные. Просто, я бы сказал, чмошники собирали. Значит, вот, следовательно, я набор взял на прокат для выставления фаз ГРМа у парней. Ну и вот все запчасти новые, которые мне понадобятся. Помпа тоже, ГРМ, сальники, прокладки. Вот почему я буду помпу менять. Вот так вот она разбита. Значит, вот собрал все по приспособам, выставил. Сзади кулачки. Вот это приспособа вместо натяжителя. Маховик также застопорен. Сейчас буду все доставать. Вот такая теперь у него работа тихая.